Не давали мы такого не такого такого права вхід до національного багатства. Может вы там підете вірші Поднимитесь, конечно. Может вы хочете идем, минут, да? до да. Да. А да. там хотите просто гурлеты? Может вы хотите просто Сейчас идем, сейчас еще А если вы какие-то там отримаєте какие тоді ви заплатите, то а зайти вони Они нам еще не создание программу. На море, пожалуйста, вся зона прорезали в крыму все. Такого рішення немає. Якщо воно навіть є, його можна оскаржити усі, то що влада в цій країні це народ, стаття 5 Конституції. Народ це влада. Да? ми побираємо, щоб вони нас обслуговували, не наші кожа, А, народ... Значит, смотрите, в этой статье Конституции написано э, граждане. В этой статье написано, четко цитирую вам, единственным источником власти. Послушайте, единственным источником власти в Украине есть народ. Народ осуществляет власть непосредственно, прямо как сейчас, и там написано через органы государственного и местного самоуправления. Понятно это вам. И самое интересное, в 8 статье там написано, что в Украине действует верховенство права, нормы конституции с нормами прямого действия. Что это значит? Что если мы сейчас с вами решим, это сразу вступает в свою законную силу. Не надо нам конституционные суды. Если кто-то хочет сказать, что он против, пожалуйста, идите против конституции. Но президент сегодня, я не буду называть фамилию, нам не важно, кто президент в этой стране, потому что все говорят, что все одним миром мазанные. Да? Но президент является гарантом Конституции. Если кто-то из этих людей против президента, пускай выйдет и скажет, что я против президента. Мы за конституционный лад, мы за то, чтобы в нашей стране не было беспорядка. Все. Кто против, пожалуйста, выходите.